Субтитры сделал DimaTorzok того, как людям в в Украинске жить лучше. Вот я путел, назад домик, селил, купил Бабулан за домик себе, купил из-за озера, потому что участок хороший. А там, оказывается, люди живут вот такие. Ну, это я уже потом узнал. Но... И сейчас кажется, у меня есть возможность этим людям помочь жить. А, а они в ответ сделают нашу природу а чище и что, учащие, свою жизнь лучше. А, я за свои деньги купил а, партию секондарчика. Это не тяжело, это, это, это много. Там целая газель вещей. Привез все. И вот так вот во дворе все рассортировал. Сами пацаны из села помогали это все рассортировать. Домов по парам, кому какая одежда нужна ну, была. Ну, так вот. Так так У меня просто на все тела, у меня с не хватит. Но хотелось бы, чтобы была поддержка, ну, от тех людей, которым это интересно там дети, многодетные, и никто туда не лезет, потому что это неинтересно, оно отдаленное, там тихо, хорошо, поэтому и взял там. Что. Ну, у нас есть товарищи, которые занимаются экологией, у них есть мусороперерабатывающие заводы, они собирают здесь супермаркеты, они так, мне нужна машина большая. Не на газели, а фурами. Погонять в аренду, я ее верну. То есть, Можно как -нибудь... Если бы у меня была машина, я бы дал Не, не помню. Он знает, что он сможет доставлять сортированные чердаков Фестиваль, чем для полку стоит. макулатуру, старую одежду. Это все можно переработать. Мне а нужна ровно? машина для того, чтобы все перерабатывать. На время я возьму себе могу когда я не заслужу. я, я там чтобы не я думаю, что я я я я чтобы на пироге, на народный уровень, чтобы это было не в одном фильме. Да, да. А вот этого а а, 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 а а можно, можно я ему <кос> <расскажу, кос> <что, кос> не <кос> <что, кос> да. нет.